Давайте ложимся в кроватку, закрываем глазки, слушаем сказку про колобок. Жил-был старик со старухой. Просит старик: «Испеки, старуха, колобок». «Из чего печь-то? Муки нету». «Эх, старуха, по коробу поскреби, по сусекам помети, авось муки и наберется». Взяла старуха крылышко, по коробу поскребла, по сусеку помела, и набралось муки пригоршни с две. Замесила на сметане, и жарила в масле, и положила на окошечко постудить. Колобок полежал-полежал, да вдруг и покатился. С окна на лавку, с лавки на пол, по полу к двери, перепрыгнул через порог в сени, из сеней на крыльцо, с крыльца на двор, со двора за ворота дальше и дальше. Катится колобок по дороге, а навстречу ему заяц. «Колобок, колобок, я тебя съем!» «Не ешь меня, косой зайчик, я тебе песенку спою!» — сказал колобок и запел. Я колобок, румяный бок, румяный бок. Я по коробу скребен, по сусеку метен, на сметане я мешен и на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, и от тебя, зайца, не хитро уйти. И покатился себе дальше, только заяц его и видел. Катится колобок, а навстречу ему волк. «Колобок, колобок, я тебя съем!» «Не ешь меня, серый волк, я тебе песенку спою!» я колобок, румяный бок, я по коробу скребен, по сусеку метен, на сметане я мешен и на окошке я стужен, я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, от тебя, волк, не хитро уйти!» И покатился себе дальше, только волк его и видел. Катится колобок, а навстречу ему медведь. «Колобок, колобок, я тебя съем!» «Где тебе, косолапому, съесть меня?» я колобок, румяный бок, я по коробу скребен, по сусеку метен, на сметане я мешен и на окошке я стужен, я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, от тебя, медведь, не хитро уйти. И опять укатился, только медведь его и видел. Катится колобок, катится, а навстречу ему лиса. «Здравствуй, колобок, какой ты хорошенький!» А колобок запел. Я колобок, румяный бок, я по коробу скребен, по сусеку метен, на сметане я мешен и на окошке я стужен, я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, от медведя я ушел, от тебя, лиса, и подавно уйду. «Какая славная песенка!» — сказала лиса. «Но ведь я, колобок, стара стала, плохо слышу. Сядь-ка на мою мордочку, да пропой еще разок, погромче!» Колобок вскочил лисе на мордочку и запел ту же песню. «Спасибо, колобок! Славная песенка! Еще бы послушала! Сядь-ка на мой язычок, да пропой в последний разок!» — сказала лиса и высунула свой язык. Колобок с дуру прыг ей на язык, а лиса его «ам!» и скушала.